Всем доброе утро. Хочу вам показать, вот такие вот цветы у меня распустились. Лилейник. И пришел мой дружок. Он меня в дом зовет. Сильвестр, тебе привет там передавали от хорошей кошечки. Всем хорошего дня. Смотрите, какой он весь грязный. Он где-то катался в песке. Всем хорошего выходного дня. А я пойду кормить котика. Неожиданно после вчерашней жары к нам ночью пришел дождь. И третий появляется, смотрите. В общем, хорошего всем дня. Встретимся чуть позже. А этот неженка ждет меня, качается на качельках. Но на все готов, ради того, чтобы завтрак получить и в песочке покататься.